вот эта штука, которая сюда одевается дворник. За кузов она крепится. И внутри вот эта вот часть через этот кулак крутится. То есть вот эта часть, которая через вот это соединение, да, она должна свободно крутиться. То есть на вот этом штоке свободно. Смотрим, как она крутится. Вот я со всей силы его кручу. Она что-то вот как-то вот не крутится, короче говоря. Вообще просто колом. А должна свободно ходить. Как они вообще работали, дворники, я не знаю.